Ми будемо тут постійно е вішати фотографії, описи того, що там відбувається саме за участі міліції. Щоб було щодо керівництва місцевої Донецької міліції вжити необхідних заході. Відповідальність буде відповідальність не Я вважаю за такі речі. Я приведу приклад. Прокурор в Донецьку, зампрокурор, чи, чи там чи якийсь начальник, середньої Ірланд вийшов з його регіони з Його звільнили з прокуратури через дві години. Міліція всюди ходить разом з сепаратистами, навішуючи на себе лі, ленточки і так далі. Ніякої реакції. Друге, викрадення вбивства активістів, побиття все це не розслідується. Якщо ви зайдете на сайт міліції, бачите, що там мирна обстановка. Міліція ловить кишенькових злодій, квартирних злодіїв, хвалиться на свій сайті. Враження, що там немає світі.

есть куратору, поэтому я еще раз я веду вопросы, связанные с борьбой с терроризмом. И я не готов ответить вам о том, что на такой обширный вопрос, чем конкретно занимается. Кто-то, ну, а я, я думаю, занимается вопросами, вопросами, вопросами действительно нет. о документировании преступников сейчас. Кто-то, скажем, может быть, перешел на сторону террористов, я этого тоже не исключаю. И всякое может быть. К сожалению, я вам выкладываю. Да. Донецкий УГО занимается прессованием украинцев. Конкретно четыре дня назад я бежал да. после визита ко мне Мы работаем сейчас после Майдана. Идет только четвертый месяц. Если вы считаете, что за четыре месяца можно все перестроить до основания, а затем, то это не нам, это вот большевикам. У вот них было так. Все до основания разрушим, а затем. Мы в ситуации очень непростой. В ситуации, когда идет высочайший уровень террористической угрозы, поддерживаем Российской Федерации напрямую. Когда к нам через границу проникают танки, тысячи боевиков, мы сейчас делаем то, что возможно в этих условиях. И успешно боремся с террористами. Я сегодня давал пресс-конференцию, где рассказал. Потому что сегодня утром была проведена впервые, наверное, в Украине образцовая операция по освобождению города Мариуполя, где взаимодействовали вооруженные силы, национальная гвардия, спецбатальоны милиции, э, и мы задержали более 40 террористов. Сейчас количество погибших считается, там по чердакам, по подвалам. Мы не потеряли ни одного нашего бойца. Четверо раненых, один тяжело сейчас сделается операция. 4 -4. Поэтому мы тоже работаем. Есть приоритет Милиция 23 года украинской. А если брать исторически, она была создана в 1919 году. Понимаете? Быстро ее поменять невозможно. Хотите, можем уволить все сразу по грузинскому сценарию. Только есть маленький нюанс. Украина в 15 раз больше, чем Грузия. Понимаете? Так давайте как вам. Так давайте как У нас давайте комиссия по реформированию ее возглавляет Евгений Маркович Захаров, здесь на Украинский правозащитник. У нас кадровая комиссия комиссии участвуют Егор Соболев, Юрий Бутусов, которые критикуют, прямо говорят, они присутствуют при принятии Кого посадили, учения. скажите Кого сейчас посадили из тех, кто был? В Романов, где он сейчас? Сейчас, <связывая> я такую фамилию не знаю, я могу их не знать всех. Романов <связывая> это начальник областного Донецкого ОВД, вы конечно его не знаете совершал преступление, да, и вы стоят, вы вы, не знаете. И вы, и вы правят на Послушайте. Вы предполагаете, что я должен знать все фамилии всех милиционеров? Я думаю, что основные фамилии, нет, которые, раз, которые... Вы уверены, которые... что я обязан это знать? Уверен. Вот я могу вам сказать следующее. Я не а, детселир. Я не знаю все фамилии всех бывших начальников областных управлений. Я вас разочарую, К сожалению. Вы понимаете, когда человек говорит, что я не знаю такого, я не знаю, кто такой Романов, я не знаю, кто такой Федя, я не знаю, я, я что, обязанся узнал? Я фамилию что, знал его начальника?